первый выпуск можно сказать первенцы да? это очень приятно я надеюсь что вот такой день как сегодня он будет у нас проходить каждый год и с каждым годом все больше и больше выпускников академии будет уходить в большой футбол назовем это так и я сегодня вам хочу сказать вот выпускникам что мы делаем на вас очень большую ставку как э, футбольный клуб. И начиная вот, там, с сегодняшнего дня, или, ну, с нового чемпионата, э, у нас будет одно новшество, которое мы хотим э, ввести у нас в клубе. У нас на сегодняшний день есть первая команда, есть э, Зирка 2. И э, вот мы хотим, чтобы ваш выпуск э, стал... Э, ну, назовем это так пока Зирка-3 Которая будет выступать на первенство города Кировограда э -э Зачем это все мы делаем? Вы знаете, что мы поставили перед собой амбициозные задачи Выхода первой команды в Премьер-лигу А по условиям Премьер-лиги э -э У команды, играющей в этом чемпионате до Должна быть команда дуплер И должна быть коман команда Ю-19 Так вот, на основе вашего возраста, на основе вот этой команды э, Зирка-3. Я хочу, чтобы в будущем, когда я уверен, что э, через год мы будем все друг друга поздравлять с тем, что мы вышли все-таки в Премьер-лигу, э, то на основе именно вашего выпуска, на основе вашего возраста будет э, создана команда э, Зирка-Ю-19, которая будет выступать в первенстве Премьер-лиги по своему возрасту. Вот. Поэтому еще раз хочу всех поздравить с этим праздником. Уважаемые выпускники! Очень приятно поздравить вас здесь с вашим выпуском. Приятно видеть вас такими все красивыми ребятами, молодыми, и удивительно вас видеть без формы. Видно чувство патриотизма в некоторых ребят очень присутствует, что тоже очень радует. В наше время этого необходимо. Присоединяясь к тому, что сказал Максим Станиславович, я хочу вам сказать, что у вас есть хороший шанс продлить свою футбольную жизнь. Если кто-то ставит вас э, на карту то, что именно хочет стать футболистом-профессионалом, у вас для этого есть возможность. Потому что э, вы сначала будете играть, понимаете, сами за Ю-19, следующий возраст Ю-21. За это время, если вы будете профессионально относиться к своим обязанностям, у вас многое будет получаться, на вас, естественно, обратят внимание тренера главной команды. Так что желаю вам продвижения на спортивном поприще и желаю, чтобы вы были всегда таким же молодыми, красивыми жизнерадостными. Удачи вам! Дорогие ребята, вы стоите сейчас на пороге взрослой жизни. Это очень сложный этап для каждого футболиста, переход от детского футбола к взрослому. Я хочу вам всем пожелать, чтобы вы на этом пути на этом этапе не затерялись ни как футболисты, ни как люди. У вас сегодня исторический день, вы всегда войдете в историю, уже вошли в историю, потому что это первый выпуск. Я хочу вам пожелать, чтобы вы всегда помнили, всегда помнили своего первого тренера, Сергея Николаевича Тарана. Он очень многое сделал для того, чтобы вы сегодня стояли такие красивые и счастливые вам удачи и чувство патриотизма, которое сказал Николай Янович, вы несли в своих сердцах, одевая футболку с эмблемой футбольного клуба «Звезда». Мы хотим, чтобы вы не только стали футболистами, но всегда помнили тот путь, который вы прошли в Академии, и то, чего вы добьетесь и на футбольном поле, и вне его, мы будем всегда рады только вам помогать. Удачи вам в жизненном пути. Гриценко Артем Олександрович. Джабнідзе Давид Цискараєвич. Єпіфанов Ігор Сергійович. Кабузан Артем Володимирович. Карпов Микола Олегович. Качанов Вадим Олександрович. Кондратенко Дмитро Сергійович. Корніло Андрій Михайлович. Кривошапка Іван Ігорович. Кущов Андрій Вікторович. Луквінець Артем Олександрович. Малий Віталій Вікторович. Малінніко Віктор Русланович. Папченко Максим Миколаєвич. Патлатий Захар Костянтинович. Равінський Олександр Олександрович. Сергатий Михайло Олександрович. Сірих Богдан Геннадійович. Сідельник Максим Олегович. От чоловік, який поруч зрослим дає вже. Ригубенко Юрій Сергійович. Раповав Костянтин Олегович. І головний тренер команди таран Сергій Миколайович. Всім доброго ранку! Сьогодні наше свято співпало з інаугурацією президента, і я вважаю, що це добрий знак. Що ж, перший випуск академії зірка виявляєте, хлопці, не всі ми станемо професійними футболістами. Але всі ми залишимося в історії футбольного клубу Зірка як найперші. А якщо серйозно, то всі ми прийшли в команду просто поганяти м'яча, а почали професійно займатися футболом. І загалом це завдяки нашому тренеру Сергію Миколайовичу Тарану. Він завжди знаходив влучні слова. Адже, як казав Анатолій Бишевець, щоб достукатись до гравців, потрібно розмовляти з ними однією мовою. А якщо чесно, спасибі вам, велике, Сергій Миколайовичу, що ви змогли передати нам свою палку любов до гри і за ті титанічні зусилля, які ви витратили на нас. Саме завдяки вам, футбол таки залишиться в наших серцях назавжди. Хочу висловити особливу подяку керівництву клубу за можливість всі ці роки займатися улюбленою справою, тренерам клубу за всі ті поради, що допомогли нам втриматись на ногах і таки завершити навчання в академії. І дякую вам, хлопці, за ті незабутні роки, що ми провели разом з вами. Всіх зі святом, успіхів вам у житті, мирного неба над головою. Слава Україні! Я хочу вас поздоровити з цим великим днем. З днем, коли ви закінчили прекрасну академію. Це починалося ще пам'ятаю, 10 років тому назад, як ви тільки почали грати в футбол, який возглавив таран Сергій Миколайович. Коли ви прийшли в академію, от, ви продовжили професійна, професіонально вже здобувати свою кар'єру. Я хотів би вам особисто подякувати за те, що ви відносились добре до футболу, подякувати керівництву особливо президенту Зірки Березкіну, от, директору вашої академії Антонову, куратору Даренку, особливо Сергію Миколайовичу Тарану, який стільки років. Вас випитував, віддавав своє особисте і друге час для того, щоб ви стали хорошими людьми. Я дуже вдячний всім -сім людям і не тільки я, а весь наш батьківський колектив, що вам виділяли таке велике заботу і увагу. Я хочу, щоб ви не підвели цих людей і в подальшому, хто піде по лавах футболу, прославив своє ім'я може далі, ніж в місті Кіровограді. Удачі вам, друзі! Дорогие наши учащиеся, выпускники, уважаемые родители, руководство клуба. Сегодня не первый, год, не первый раз я уже выпускаю таких молодых людей. Но каждый раз это все равно незабываемое впечатление и волнение перед тем, кого мы выпускаем в путь, в широкую дорогу на нашей жизни. Хотелось бы поблагодарить именно руководство клуба за то, что от имени вас за то, что э, нам создали в этот период самые благоприятные условия для того, чтобы выросли как спортсмены, как футболисты. И благодаря этому э, я хочу тут же поблагодарить вас за то, что вы э, совместными усилиями помогли решить задачу э, выхода э, командам академии в высшую лигу детско-юношеского футбола Украины. Э, пройдут годы наверное, каждый из вас займется своим делом. Кто-то станет профессиональным футболистом, кто-то пойдет по другой стезе, по другой жизненной тропе. Но я думаю, что эти годы останутся для вас незабываемыми. незабываемые время, проведенное вместе на соревнованиях, что вы переживали, удачи, Победы, свершения, и хочу вам сказать: не забывайте, откуда вы вышли, где ваше родное э, гнездо, где ваше было начало. Я вам желаю больших успехов. И хочу сказать только, что все приходит, где бы вы ни, э, на каком бы поприще вы не трудились, то ли в футболе, то ли в другим каким-то видом деятельности занимались, все проходит через большой тру, э, большой труд, большой труд и э, понимание э, жизненной необходимости тех путей, к, к которым, э, к которым вы идете. Я хочу вас поздравить с окончанием академии и пожелать вам доброго, счастливого пути в вашей нелегкой впереди жизнь